Хочу оставить отзыв о чайнике Китфорт модель КТ-61211. Этот чайник мне приглянулся на сайте. Он пришел вот в такой коробке. Заказывала я его на Сбермегамаркете. Получается, что мы имеем? Емкость 1,7. Можно выбирать температуру от 40 до 100 градусов. Поддержание температуры 2 часа. Есть электронный гарантийный талон. Поддержка. Получается, все тут написано. В подарок положили вот такой магнит. Очень приятно даже. Сам чайник выглядит вот так. Значит, у корпуса не остаются отпечатки пальцев. Видно уровень воды. Температура. Такой вот он внутри. Очень удобный носик у чайника. Мне понравился. Ничего не расплескивается. Нагревается он довольно-таки быстро. Можно выставлять температуру, какую вы хотите. Получается так. Давайте зальем воду. В данный момент температура воды у нас 26 градусов. Максимальная температура выставляется 100 градусов. По шуму, я думаю, что как у обычного чайника. В меру шумный, не особо тихий. Купила я его за 2690 рублей на Сбермегамаркете с самовывозом из магазина Ситилинк. Здесь видно, да, что довольно быстро нагревается. При отключении имеет звуковой сигнал. Причем, когда закипает, мне кажется, шума меньше. Вот такой прекрасный чайник. Я очень довольна покупкой. Всем рекомендую.